Всех приветствую, это Виктор. Продолжаю разборку. Собственно, пока лазил, отцеплял кондиционер там сбоку между колесом и крылом, у меня треснули фары. Ну, не у машины, а именно у меня. Поэтому я импровизирую, велосипедная маска, вот, и сварочные очки, чтобы дужки прижать, а то у меня фары разъехались. А так я почти добрался, поехали.
Так, ну вот и добрались. Смотрим. Наша болтанка, отвинченный натяжитель, правый ГБЦ. Также по вылету, ну этот отвинченный, понятно, здесь вылет сейчас большой. Вот. На левый ГБЦ также солидный вылет натяжителя, видим, больше 10 миллиметров. Это износ. Звезды в среднем состоянии. Я ставил новые на одном крузаке, можно сравнить по фотографиям с этими. В основном вот это изнашивается, стачивается, но здесь еще не критично, еще поездит. Далее по меткам все совпадает. Я базово сейчас выставил горизонт по коленчатому валу, а распредвалы сзади там точки совпадают. То есть по меткам все стояло правильно, все замечательно. Здесь у нас одинарные точки. Звездочки, точнее шестерни валов взведены обе, что левый, что правый ГБЦ, и промежуточная тоже взведена, все в порядке. Вот. Ну, помимо незатянутого натяжителя, еще тут один такой маленький болтик, он на первой плите ставится. Вот, его тоже тут что-то не хватает, надо будет подобрать, вкрутить. Неприятное место на самом деле. Тут идет масляный канал, подача масла к натяжителю, что, кстати, мне объясняет, на холодном запуске все-таки до второго деления по прибору давление масла не набиралось, масло 5В30. Естественно, здесь пошла солидная потеря по маслу. Вот. Ну и масляный канал, здесь у нас форсунки стоят, вот эти опрыскиватели. Вот так, маленько повращаем. Смотрим, как наша цепь тут прыгает. Получается вот такой стук. Если мы даем нагрузку, здесь у нас гидроусилитель приводится, соответственно, он стремится здесь натяжку поддерживать, и поэтому грохота нету при вращении рулем. Ну а вот это дело все пляшет, все гуляет. Вот. Ладно, сейчас я все это разберу. Заодно, ну, колено базово стоит, валы базово стоят. Я заведу сейчас, зафиксирую вот эти разрезные, промежуточную разрезную шестерню. Переверну, наверное, пластинку, не изношенной вот этой частью. Посмотрю, если там износ, то переверну их. Сразу выставлю по установочным точкам, и в том числе это НВД, и поставлю новые детали. Поехали!
Так, ну вот и все готово. Забирай, проблема устранена. Собственно, повращал пару раз коленчатый вал. Вот, убедился, что все вращается, компрессия какая-то есть. Вот. Ну, естественно, сейчас у меня установочные меточки ушли, уползли. Вот. Хочу обратить ваше внимание на вылет-натяжители при установке новых цепей и успокоителей. Вот. Идеально. Ну что ж, на этом и заканчиваем. Процесс обратной сборки я вам не буду, наверное, показывать. По сути, что делается? Первым делом разбирается перед автомобиля, радиаторы, вот, навесное оборудование. Снимается практически все, кроме генератор с натяжной станцией остаются на месте, они нам не мешают. Снимаются, естественно, клапанные крышки. С правой стороны сложность заключается, что там куча патрубков у нас проходит, система дополнительного отопителя. Тут стоят насосы и куча патрубков. Для тех, кто не знает, как прокачивать антифриз, еще раз напоминаю, здесь есть заглушка, бачок заливаем антифриз, подаем воздух, и так несколько раз делаем, пока не польется охлаждающая жидкость из верхней точки двигателя. Сюда желательно надеть шланчик, чтобы там не на мотор все это капало. А с левой клапанной крышкой проблема заключается в том, что тут много электропроводки, коса мешается. Все это отстегиваем, убираем в сторону и получаем доступ. Вот. И самая неудобная вещь — это компрессор кондиционера. Он, зараза, вот этими всего лишь двумя передними, тут через переходной кронштейн, держится за первую крышку привода ГРМ и не дает нам ее снять. Доступ к кондиционеру открывается с левой стороны, если так, по автомобилю, от автомобиля. Вот. Первым делом снимаем патрубок наддува. Вот. Убираем целиком, там доступ есть. И подлазим также вот к болтам крепления компрессора кондиционера. Подвигаем в сторону. Здесь также нам мешает коса. Кстати, касаемо косы, силовой провод генератора, от генератора идущий, тут надо будет переставить мне в другое место. Собственно, параллельно вот устранить недочеты при монтаже данного двигателя и собрать все обратно. Также постараюсь как-нибудь закрепить вибасту, чтобы она там радиатор не перетерла. Патрубок человек также приобрел, контрактный. Вот. Ну и заодно вот тут сальничек у нас есть, коленвала передний, оригинал, поставим новый. И прокладки клапанных крышек, естественно, с уплотнениями там. Ну что ж, на этом все. Обратный процесс пошел. Всем пока, спасибо за внимание. Так, ну что ж, все собрал. Так, клеммы надел. Антифриз долил, прокачал. Масло у нас в моторе было, не сливалось. Гидроусилитель тоже я не сливал. Я просто снимаю насос целиком с бачком. Так, качаем топливо. Так, возможно, он у нас еще разок, может, два заглохнет, потому что трубки все снимались. Так, чип у меня здесь. Идем в салон. Так. Так, парковочку. Ага, так. Включаем зажигание. Так, лампа оповещения, кстати, нету воздушности системы. Так, тормоз, разрешение на запуск. Поехали. Ну да, вот топлива не хватает. Сейчас надо остановиться. Я еще немножко подкачаю. Так, секунду, сейчас вернусь. Так, позвал помощника. Так, кручу. Качай. Ага, есть запуск. Отлично. Так, смотрим. Хорош! Давление масла. Вот. Выше даже 2 делений. О чем я и говорил. Это на холодном, ну как холодный, машина из цеха. Ну, комнатная температура в цехе. Так,
пойду посмотрю, послушаем, как он работает. Сейчас, секунду, вылезу. Так, вылез. Ну что ж, характерного звука нету. Так, ремни. Ничего не вижу. Сейчас все надо осмотреть, перепроверить. Вот. Сейчас звоню владельцу, пусть везет свежее масло. Масло мы сейчас тоже заменим. Вот. И понаблюдаем еще за автомобилем. Так, ну что ж, устранили одну проблему, обнаружили следующую. Собственно, стуки браки ушли у нас по цепи. Прибавилось немного динамики, была жалоба на поведение КПП. Ну, я всегда говорю, что 90% поведения КПП связано с мощностью двигателя, с недостатком мощности. Сейчас все замечательно, но есть один такой маленький, опять-таки, нюанс. У нас бежит турбина, скорее всего, соединение маслоподачи. Высокое давление к турбокомпрессору. Видим замасленный актуатор. Вот. Антифризная часть сухая, соединение. Вот. А именно прям масло идет из шлангов подачи масла к этой турбине. А на турбокомпрессоре левого ряда видим также замасленный шланчик слива масла и неодетый хомут. И также не хватает болтика на кронштейнах. Вот, хомутик я, конечно, поставлю на место, болтик сейчас подберем. А ситуация с этой турбиной, это, наверное, будет совсем другая история. Я даже не знаю, кто будет с этим заниматься. Что ж, всем пока, спасибо за внимание.